Мгм. Слева. Убил в голову. Два. Одного в голову снял. Вообще хорошо сделал. Он между контейнеров. Ты живой? Мгм. Между контейнеров этих бочек. Посмотри на меня, живой или нет. Понял. Он вышел, я ему в башку с дробаша стрелял, он даже ничего не сделал, у меня я умер. Нифига себе у тебя пистолет. Так, еще кто-то убил. Ой, еще одну шишку дал. Это вроде бот был. Я еще чувака убил. Что происходит? Да, я труп убил. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Подожди, мама. Ну, пофайтись друг между собой. Друг между другом. Что делать? Я убил троих. Четверых уже получается. Скажи, что меня спас, я не знаю. М? Чел вышел, меня спас, который меня поджал, а я без него. Убил того, который меня поджал. Когда тот, который меня поджал, начал по мне стрелять. А я убил того, который убил того, который... Короче, ты не поймешь. Сейчас будем мост было. Забрал, я нашел. На алту. Чё?
лучший рейд, который у меня когда-то был самый скилловый. Мгм. 7000 опыта, минус 3 бировца. Мгм. Блин, это челоботы были. Я думал, задание выполнил.